Стук в дверь. Меня зовут Глен, и я любитель хорроров. Этот случай произошел со мной в мой день рождения. Я проснулся в полумраке от странного звука. Была уже ночь, и яркая луна светила в окно. Моя голова болела. Вчера мы только въехали в этот дом и отпраздновали новоселье с друзьями. Моя жена ушла на работу в ночь, и я был в доме совсем один. Уже за полночь, и это значит, мой день рождения наступил. Я включил телевизор и пошел на кухню сделать кофе. Как вдруг услышал громкий стук в дверь. Странно, ведь была ночь, и я никого не ждал. Я включил свет в коридоре и подошел к двери маленькими шагами. Подойдя к двери, громко спросил: «Кто там?» В ответ молчание. И еще более громкий стук. Я повторил: «Кто там?» Это не смешно. Я вызову полицию. Наш домик был в глуши. Мы специально покупали дом в безлюдном месте. До ближайших соседей было около 150 метров. Спустя 5 секунд громкий стук повторился. Я быстро сходил на кухню и взял кухонный нож. Собравшись с духом, подошел ко входной двери, открыл замок и с силой отворил ее. И мое удивление, там было пусто. Я слегка переступил за порог и внимательно посмотрел по сторонам, сильно сжимая нож в руке. Было очень темно, и я не стал включать фонарь у дома и быстро зашел домой. Первая мысль у меня в голове, что кто-то решил пошутить или ошибся адресом. Пройдя на кухню, я сделал кофе и поднялся на второй этаж в спальню. Как вдруг опять кто-то сильно постучал во входную дверь. Я решил подойти к окну спальни, которая выходила как раз на ту же сторону, что и входная дверь. Отдернув шторку, я посмотрел в окно. Меня охватил ужас. У двери стоял высокий человек в черном с белой маской на голове. Кружка кофе упала у меня из рук и с треском разбилась. Незнакомец резко повернул голову на меня, и мы встретились взглядами. Он медленно поднял предмет в руке у себя над головой, и я увидел, что это нож, похожий на мачете. Незнакомец сделал пару шагов назад и со всего размаха ударил плечом в дверь. Открыв форточку, я крикнул: «Что вы делаете?» Он посмотрел на меня и ушел во тьму. Мне стало не по себе, и я смотрел по сторонам. Как вдруг этот человек выбежал из темноты и с разгону ударил плечом в мою дверь. Был слышен скрип, и дверь рухнула. Мое сердце бешено заколотилось, в ушах стоял шум, и я слышал свой пульс. Первая мысль: нож остался на кухне. Я кинулся туда и увидел этого человека, поднимающегося по лестнице. Я развернулся и побежал к окну. Недолго думая, открыл его и прыгнул. Удар о землю. По-моему, я вывихнул ногу. Быстро встав, я побежал по клумбе с цветами, сильно хромая. Вдалеке был виден дом соседей. Периодически оглядываясь, я не видел никого за спиной. Добежав до дома соседей, я постучал в дверь. Мне быстро открыли ее. На пороге был сосед, седой мужчина лет 60. В попыхах мной было поведано все, что случилось. Хозяин завел меня в дом. Я сказал, чтобы он вызвал полицию, так как мой мобильник остался у меня в доме. Сосед достал револьвер и сказал: «Полиция не поможет, я знаю, кто это». Он открыл входную дверь. На пороге стоял этот самый незнакомец в маске. В моем кармане была отвертка. Я забыл ее выложить после работы и сильно сжал ее в руке. Хозяин дома навел дуло на этого человека и крикнул: «Стой!». Тот в ответ поднял свой длинный нож и сказал: «А не то что?». Старик нажал на курок, и бац, осечка. И тут на меня напал приступ сильной ярости. Я подбежал и воткнул отвертку в шею незнакомцу. Сильный крик, и включился свет в доме. Я увидел толпу людей, бежавших к этому человеку. Там была и моя жена. Они сняли маску с него. Это был мой друг Марк. «Глен!» – крикнула жена, посмотрев на меня. «Мы хотели тебя разыграть в твой день рождения». «Зачем ты накинулся на него?» «Зачем?» «Ну как же? Он же выбил нашу дверь». «Да мы это все подстроили», – сказала жена. «В доме был еще один человек. Он открыл ему дверь, и скрип мы тоже подстроили». «Эх, Глен!» Марк умирал. Из него хлыстала кровь. Все были в шоке и вызывали скорую. Кто-то из друзей поникшим голосом сказал: «Ничего себе,
День рождения.